Для многих Леонардо да Винчи известен как великий художник эпохи Возрождения. Однако сам да Винчи считал себя прежде всего ученым. Правда, при жизни знаменитого итальянца большинство его изобретений оставались неизвестными широкой публике. Их воссоздали позже по его чертежам и записям. И представляете, все это можно увидеть в Астане. В столицу из Рима и Флоренции привезли более 40 полноразмерных моделей изобретений Леонардо. Леонардо да Винчи жил на рубеже 15-16 веков, однако многие его идеи на столетия опередили свое время. Анатомия, гидромеханика, география, химия, математика, астрономия. Круг его научных интересов был поистине безграничен. Символично, что выставка разделена на 4 тематические зоны – огонь, земля, вода и воздух. Каждая из них отражает стремление великого мыслителя разгадать законы природы и подчинить их человеку. Особое место в исследованиях да Винчи занимала мечта о полете. В Милане он делал много рисунков и изучал летательный механизм птиц и летучих мышей. Именно эти наблюдения легли в основу его многочисленных проектов летательных аппаратов. Это его летательный аппарат, а скорее парашют Леонардо да Винчи. И он отличается от наших современных парашютов в том, что он не в форме дуги, а в форме пирамиды. И он получается по длине 7 метров, то есть квадрат 7 на 7 метров, и в высоту также 7 метров. Он, то есть, довольно такой большой, но не складывается. И в 2000 году один британский парашютист, он протестил, проверил этот парашют, он спрыгнул с высоты примерно 3000 метров, и у него, конечно, был свой парашют как страховка, но оказалось, что этот парашют работает, и работает даже лучше, чем наши парашюты, так как он замедляет падение и вправду помогает человеку спускаться на землю даже медленнее. В числе изобретений, как реальных, так и приписываемых знаменитому итальянцу, парашют, велосипед, танк, прожектор, катапульта, двухлинзовый телескоп и многие другие. И с трудом верится, что все это пришло в голову да Винчи 6 веков назад. Именно поэтому выставка получила название «Леонардо да Винчи. Гений Ренессанса». Личность да Винчи до сих пор окутана тайнами. Леонардо да Винчи даже писал необычно, справа налево. Чтобы прочитать его записи, необходимо зеркало. Историки до сих пор спорят, почему он так делал. Одни считают, что как левше, ему было просто удобно, чернила не размазывались, другие уверены, что таким образом да Винчи скрывал свои идеи от посторонних глаз. Какой бы ни была причина, этот необычный почерк является еще одним символом его гениальности. Ни при жизни, ни после ни у кого не возникало сомнений в исключительности и гениальности Леонардо. Он стал выдающимся символом своей эпохи Возрождения. Я сама вообще фанатка да Винчи, потому что я читала «Код да Винчи» Дэна Брауна, да, и поэтому для меня это вообще человек, у которого много открытий, но и много тайн, поэтому хочется узнать побольше о его творчестве, о его работах. Здесь вообще очень такая атмосфера классная, очень такой интерактивный вайб, уже все нравится. И мне нравится, что в Астане все больше и больше таких мероприятий. И вообще я считаю, что Астана в плане культуры и международных мероприятий очень хорошо развивается. Мне очень понравилось, потому что первое впечатление, мы знаем, что Леонардо да Винчи – это великий художник, его картина «Джоконда», да, но действительно, мы буквально только пришли, и пройдя несколько шагов, мы уже убедились, что это был великий человек, выдающийся. Вообще, Леонардо да Винчи думал, что природа, она идеальна, то есть идеальнее природы мы ничего воссоздать не сможем. Поэтому часто брал вдохновение от разных животных, вообще законов природы. И поэтому он сделал этот бронированный танк по принципу и наподобие панциря черепахи. То есть оружие, снаряды, которые бы попадали на стенки, они должны были скатываться. Также внутри должны были сидеть солдаты, конечно, она в оригинале должна быть больше, и они крутили эти шестеренки. Мы жители Алматы, приехали позавчера, и первое, что нам сказали посетить, обязательно сказали галерею эту посетить. Мы очень рады,
что посетили. Кто бы мог подумать, но живописи Леонардо да Винчи отдавал сравнительно немного времени. Работал медленно, прерываясь и отвлекаясь на другие, чаще научные задачи. Поэтому художественное наследие Леонардо сравнительно невелико, а многие его произведения либо утрачены, либо повреждены или значительно переделаны. Однако его вклад в мировую художественную литературу является исключительно важным. Основным заказчиком Леонардо да Винчи была католическая церковь. Именно поэтому многие работы художника были связаны с религиозными сюжетами. На выставке представлены репродукции таких шедевров, как «Тайная вечеря», «Крещение Христа», «Благовещение». Что самое интересное, эта картина стала известна людям только в 1911 году. То есть до этого про эту картину никто не говорил. Только тогда эту картину украли, и только тогда вызвался такой ажиотаж вокруг нее. «Мона Лиза» – знаковая работа да Винчи. Сегодня загадочная улыбка Джоконды считается символом мирового искусства. Художник посвятил ей целых 16 лет. Ученые нашли 30 слоев краски на этой картине. А также, говорят, есть мазки, которые тоньше даже одного волоска. То есть это одна из самых таких его кропотливых работ, поэтому он так и не отдал эту работу его заказчику. «Витрувианский человек» – одновременно шедевр искусства рисунка и науки, символ идеальных пропорций тела и гармонии человека со Вселенной. В 2011 году ирландский аэрохудожник Джон Квигли изобразил на льдах Северного Ледовитого океана гигантскую реплику знаменитого рисунка Леонардо да Винчи для того, чтобы привлечь внимание к проблемам экологического равновесия. Сам факт проведения такой уникальной выставки в Астане не просто символ рассвета культурной жизни столицы, но и еще одно свидетельство укрепления гуманитарных связей между Казахстаном и Италией. Искусство, как и прежде, остается универсальным языком, который объединяет страны, эпохи и людей. I'm proud to be something Italian here in Kazakhstan. So I know well Leonardo because I'm not from Tuscany, but I studied at a university about Leonardo, so I know about his life and his famous painting, La Gioconda, The Last Supper, and so I'm feeling proud to see this masterpiece here. La Gioconda I saw in Paris. It's crazy how Leonardo thought about the mechanism of the flight so many centuries before the invention of the airplane. So he was a genius. So you can see here how much he was great. Международная выставка разместилась в атриуме Дворца мира и согласия, знаменитой столичной пирамиды. Познакомиться с наследием великого мастера жители и гости Астаны смогут до 30 сентября. Знаете, я хочу отдельно отметить работу авторов аннотаций. Вот читаешь и еще больше погружаешься в эту всю атмосферу. И вот мне особенно понравилась аннотация к экспозиции «Огонь». И вот здесь есть такая фраза: «Ни одна из этих машин не была построена при его жизни. Леонардо работал не для армии своего времени, он работал для будущего. Этот зал не музей оружия, это архив одного ума, который видел войну как задачу физики». Художник, инженер, исследователь, изобретатель. Леонардо да Винчи не признавал границ между искусством и наукой. Спустя столетия его идеи продолжают вдохновлять, а созданные им образы и проекты напоминают: гении живут вечно.